мы, ну, в принципе, изучали соперника и видели все игры практически и с Александрией и с металлистами. И перед этим они играли с Ельмусом. Ну, как бы изучали и видели, но <coughs> неожиданности каких-то не было. Мы, в принципе, ехали за победой, как бы пытались. Но сначала не пошло. Мы хотели сыграть два нападающих, поймать на контратаке, как примерно Девиц это сделал. Но не пошло у нас. И мы сразу уже в первом тайме начали перестраиваться в привычной нашей более схеме 4-3-3. Вот. Потом чуть-чуть начало у нас получаться. Не, не, готовы наши два опорные играть. Привыкли, что есть еще третий Третьего не хватало, много было брака, много обрезок. Из-за этого у нас возникали моменты. В принципе, сами привозили. Ну и пропустили гонку такую, Обязательно, слава Богу. Потом пришлось хорошо попытаться. С этим да, -за моментом забиваем. Это наша главная боль. Моментов много, не можем забить, а пропускаем. В принципе, это очень легко. Ну, много молодых у нас. создать команду, которая вот будет то, что есть не забивать, мало пропускать. Вот, пока этого нет. Все надо мало забивать, немного пропускать. Ну, вот вижу я вот причину в том, что молодежбилось, много футболистов поменялось, и на это нужно время, чтобы создать команду стабильную. А так, в принципе, по игре у нас только одна игра не получилась. Домашняя горняком провалили и пропустили за 2 минуты два гола. И у нас атакные ну, не одну мы достойно с Вильюсом У нас очень много было моментов на выезде мы играли. Не позабивали и сетиром еще куча моментов были. Ну, с Александрией то же самое, много очень было вот таких выходов один в один, не забивая, не пропускали. Пока так. Пока приходится Що є. А. а завдання як ти ну, У нас своїй завдання Бути вверху, вигравати. Такого конкретного завдання немає там. В більше таких, в таких умовах, які зараз є в нашій країні, добре, що хоч більш мен стабільно все, дуже хоч, хочеться подякувати Курнашки, нашим керівникам, Полудяному. мізимо, що у нас все більш стабильно Мы Ми поки граємо в футбол, а не думаємо про щось гірше.